Доброе утро. Сегодня 11 сентября. Уже 10 часов 55 минут. С утра у нас села батареечка, поэтому не могли вести видеосъемку. С утра мы встали, позавтракали, просушились немного, собрались. Ну и продолжаем путь. Идем дальше. Небольшой перекур, отдыхаем, любуемся красотой, восполняем запасы жидкости. Утраченную. Да, вышедшие в виде пота. Пять км прошли. Волнаюка? Да. Еще 4 осталось. Сколько сказать еще? 4. Если пришлось замкнуть ряды, поскольку напахнуло тухлятинкой, значит где-то прикопчик. А где прикоп, там и косолапый стережет свою добычу. Глядим в оба. Не хотелось бы быть тоже прикопанным. Пацаны напали на голубику. Если не знаете, но силы восстанавливают, дай Боже. Вот. Маленько подмороженная, давится. Будем пустынное место, которое уже начинает восстанавливаться. Горельник, как видите, погибшие деревья, засохшие. Единицы из них пережили пожар. Стволы покрыты сажей, гарью. Вот впереди вся гора покрыта горельником. Но кустам здесь воля. Прям тянутся, тянутся. Уже выше роста.
контролирую. Словесно. Не передать словами, как рюкзак тянет спину. Но долгожданные дрова, костер сегодня будут присутствовать. Так, сигнал мне перемещения. Я пошел, перевернувшись скрытно. На полусогнутых, сами понимаете, как спускаться под горку. Она довольно крутая. Единственный плюс — высокая растительность. Практически полностью скрывает рост человека. Все, я переместился. Занимаю позицию. Держу опять пух. Желательно сместиться маленько назад, чтобы наблюдать свою группу. Все. Переместился. Присел. То есть так мне практически невозможно рассмотреть. Так. Посмотрел, сигнала нет. Ждем. Так. Сигнала нет. Ждем. Так, здесь до сих пор просматриваю. Сигнала нет. Сигнала нет. Контролирую. Микрофончик. Сигнала нет. Ждем. Сигнал поступил. Перемещаюсь. Держу снова тыл. Держу, контролирую. Сигнал еще не поступил. Никуда еще не переместился через брод. Так, Якуда дошел до головника. Команда перемещения. Да, камушки скользкие. Конкретно скользкие. Немножко прям норовит соскочить. Но мы перебрались без потерь. Я перемещаюсь на месте прикрытия, занимаю позицию. Я держу. И снова держу тыл. Все. Теперь идем в колонну. Тут мы закрыты. От тыла перемещение не может за нами быть. Все было проконтролировано. Естественно, перемещаемся скрытно, практически бесшумно.
Все. Базовую стану захватили. Заготовка дров. Как можно заготовить с помощью куска веревки, когда дров на земле нету? Ну, сейчас посмотрим. Ну да, давай, рви ее дальше. Я же говорил, что так не добросишь. Вот. Теперь у нас осталось те две верхние еще сбить, чтобы они нам ночью на палатку от ветра не упали. В принципе, для этого и делается. Дров-то нам хватает. Вон те, вон две сухие. Нормалек. Удачный заброс. Теперь попробуй стравить, может упадет. Хотя навряд ли. Во-во-во, пошел, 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 пошел. Отлично. Главное, чтобы не слетело сейчас. Сейчас камень свалится, Ром. Не зацепишь. Попытка номер раз. Попытка номер два. Заготовитель дров. Дрова. Способ старый, дедовский. Применяется он очень и очень давно. Главное в лоб себе не попасть, и все. Мастер-класс решил нам показать старшей группы. Камень тяжелый, не знал, не долетит кого-нибудь. Даже размахнуться не успел. Нет! Учитесь, салаги! Учитесь! Правда, он от радости прыгает, что в реальности сам попал. Смотри, вот еще закручивается, помнишь? Вот так вот надо. Это вам не там. Сразу видно, начальника у нас не промах, ни один провод слэп сорвал. Я просто в деревне живу, на игре. Ну, честно сказать, маза так себе. Когда есть веревка, испекал, так, немного усилия. Или много усилия. Скорее всего, немного усилия. Все довольны. Ну, теперь осталось самое высокое. Бонус остался. Ну, мы сегодня дровина никого не пришибет. Инженер по технике безопасности может спать спокойно. Надо материться, наверное. Дровину выпустить. Ну да, процесс довольно травматичен. Желательно отойти на расстояние, на безопасное расстояние в целях избежания травмы. Итак, камушек потерялся. Нет, не потерялся камушек. Роман Владимирович его надежно завязал неизвестными никому узлами.
Попытка самую верхнюю ветку сорвать. Да. Перерасчитали свои возможности. Камень перелетел на следующую. Теперь надо каким-то макаром его стравить. С живой ветки на мертвую. Все, подставить музыку и посмотреть, как Сергей Викторович пускает волну. Ну да, волна тоже не очень. Серега, зайди туда, в ту сторону, и тяни. Туда. Да не-не-не, она сейчас с камнем улетит. Ты вот сюда уйди и затяни ее туда. Да она же кость, что с ней будет? И сразу разделилась на несколько частей. Вот так работают дровосеки. Финны, учитесь. Сейчас у диетологов, любителей здорового образа жизни, веганов и всех остальных вот таких вот случится обморок, потому что они увидят то, что я делаю. Сало копченое на костер. До характерного шкварчащего звука. Вы только теперь представьте, сколько здесь вызывает рак. Блин, забыл слово. Холестерин? Нет, не холестерин. Холестерин это холестерин. Это просто обалденно. Тот, кто знает, тот поймет. Кто не знает, попробуйте. Обязательно. Ну что, сегодня мы дошли до дров, как и было. Вот. Не было, да? Было. Заново. Нет, нет, все нормально. Дошли до дров, костерок. Носки спустя 3 суток у меня наконец-то высохли. Живую сейчас наблюдали морала на косогоре после выпавшего снега. Здесь у нас маленько моросит дождик, все терпимо, костер все сглаживает. Да. Настроение прям прет. Я думаю, некоторые зададут вопрос, зачем это надо. А это... Зачем он нужен? Все вот это надо, вот это наше передвижение. Это очень нужная вещь. Потому что поскольку не будет нас, не будет здесь ничего. Все повыбьет, все повызгут, все повырубят. Другие могут сказать, да они обезбашенные. И уходят где попало, лазят, ищут приключения. Им терять нечего. Я скажу напротив, мы люди взрослые, у каждого из нас есть жизненные ценности, поэтому мы постоянно проводим тренировки, тактические, боевую подготовку проводим. И при случае, когда будет угрожать нашим ценностям какая-нибудь угроза, если мы не руками кадык вырым, то зубами глотку перегрызем. Так что мы люди не такие уж и отчаянные, и ценности у нас имеются. Еще заканчиваю.
Да. Замечательные Сильно слова. страшно будет. Теперь вы понимаете, да, как влияет на человека костер после 4 дней лазания в высокогорье. Вот просто как его понесло, да? Так что это, костер это сила, это наше все. Ну, на этой ноте будем заканчивать на сегодня.